свой брелочек взял верхнюю плату с привезенного с Алиэкспресса, поставил на свой. И вот теперь надо понять, принесла ли эта стратегия успех. Вот брелочек у меня с собой. Я его несу, он совсем новый. Подхожу к машинке, подхожу. Работает, все работает, ребята. Это просто сказка. Это просто сказка. Спасибо, большое спасибо всем китайским работникам Алиэкспресс. Дали сэкономить. Господи, я просто счастлив сегодня. Спасибо.